Уже больше двух месяцев не на света. Водичка, не дает трех часов водичка всего лишь. Очередь на как... большую отстоять. И как долго приходится в черге стоять? Два-три часа каждый день. Да. И сколько набираете воды за раз? Не знаю. Сколько, видите? По 30 литров вроде дают. На да, так да, Плохо очень. Ждем свет. Обіщають обіцяють, що всі обіцяння мимо. Розкажіть, будь ласка, як зараз в Родинському без світла води тепла? Я Авдіївський, я нічого розказувати не буду. А давно сюди приїхали? В февралі. Цього року? Да. Так. І як вибирали з Авдіївського? Ну як, що завалили, так приїхали. Ну, самі вийшли з міста, чи як? Ну, чи сам. вивезли? Сам? І чому саме в Родинському зараз ви Ну Де жильє знайшов, там живу. І ось зараз є думки про те, що потрібно буде їхати далі. думает еще домой вернуться там у меня сын лежит родители лежат что я буду? скитаться кому я нужен и кулы хочется повертаться как у стаканится все ну пока тут будете жить да конечно до победы на да. житья життя зараз напоминаю вам место? там где там надо было просидеть две недели и все было бы нормально я там и остался а я бабку вывез а мне туда не пустили. Или машину заберем, или расстреляем. Что мне делать? Вот я и стал сидеть, а там же все разграбили. А кто хотел расстрелять? Ну, Димитров кто стоял? Блокпост украинский. Хотя, что вам еще сказать? Там жил, я не обижаю. Солдаты помогали, езжать давали, воды давали, что. все. Рядом, конечно, было плохо. А потом приехал, Война есть, мародерство. Тут я ничего не могу сказать. Везде грабят. Вот ну, так как -то. А на родину надо вертаться. Там, где лежат твои старики, предки. Я на Западе никому. У меня там не было никого. У меня здесь все в Донецкой Полость. Ой, поставила тазик, и сюда вот еще пятно мокрое. Вот, поставила тазик, помыла, скам пом скамейку поставила, помыла голову, залезла сюда, покупала мочалку, он занесла мокрое еще. И все, постиралась, вот постиралась вот это на улице, потому что на улице теплее и виднее, чем. Понимаете? У меня вот свечка. Вот она у меня, свечка. Вот она. Свечечка. Вот у меня, вот, вот у меня этот, скажите. Вот это, чем я. Полы холодные, вы слышите. Вот там я сплю, в вещах вот там одетая, в том, что можно было. Вот это я, вот это я так же. Вот это, вот это я так же. Вот это в комнатке, вот это, вот это я так же. Связь есть? Нет, связь, а вот. А вот, смотрите. вот телефон, поставляли нам, да? Чумерка моя хорошая такая. С печкой, с печкой. У нас электропечки. Газа нет здесь. Там немножко есть в конце города, а здесь не было. Печки не было, ну, меблю делали, а потом муж говорит, надо печку сделать. Все, поразрезал, выкинул, сделал печку. Теперь вот мужа нет, я ему говорю, спасибо, что он сделал нам. Потому что сейчас люди бегают, ищут э, квартиры или дом с печкой. Холодно. ковшик у меня стоит, я набираю его и мою руки. Вот в ковшик. Или если тут в бедрах в тазиках стоит вода, мой, значит, там. Так вот, купаемся со свечками. Поэтому зажигаю две свечки, ставлю вот сюда. И... Или вот эту вот зажигаю. Зажуйте для нас, как она будет гореть. А, так хреновато, не так, как наши горят. Это с Польши привезла соседка. А я тут за квартирой за ее смотрела, так она вот, на тебе. Дай подарок. Ой. Вот так вот горит она. как сейчас в таких условиях? Без светла, без опаления? Ну, дома. Зато дома. Плохо. У кого вот старики, там, больные, это, представьте, холодина. Даже не то, что там ребенка закутал и положил, да, и то хочется, чтобы он там подвигался немножко. Так. Плохо, очень плохо. Почему так с нами поступили, мы не знаем.